Bună ziua! Numele meu este Calistrata Tudorei, sunt membru al Uniunii Ziariștilor Profesioniști din România și președinte al Forumului Țărilor Nealiniate din România. Este miercuri, 14 iunie 2023, ne aflăm în sediul Ambasadei Federației Ruse din București, unde domnul ambasador al Federației Ruse, Valeri Kuzmin, a avut amabilitatea de a ne oferi un interviu. Bună ziua, domnule ambasador. Vă mulțumim pentru această ocazie. Bună ziua. Mă rog să приветствовать вас в нашем посольстве, как всегда, готовы обсудить актуальные вопросы. Но надеюсь, что у вас они уже есть сформулированы. Мы готовы на них отреагировать. Mulțumim. De fapt, domnule ambasador, acesta este cel de-al treilea interviu pe care îl realizăm împreună de la escaladarea situației din Ucraina. Am considerat și la precedentele interviuri, ca și acum, că este necesar ca, în conformitate cu deontologia jurnalistică, să informăm publicul din România în mod direct despre poziția Federației Ruse referitoare la evenimentele care au loc în prezent, în care este implicată Federația Rusă, atât pe teritoriul Ucrainei, cât și în lumea largă. Cu toate acestea, primele două interviuri au fost blocate, cenzurate, evitate în spațiu public, mă refer în special de mass media, nu au fost preluate, iar eu personal am fost trecut pe lista neagră a putiniștilor. Totuși, în virtutea dreptului la liberă informare și dreptului la informație, cred că este necesar să continuăm aceste interviuri pentru a da șansa publicului din România să-și formeze propria opinie cu privire la evenimentele foarte importante pe care le traversăm în prezent. Să începem așadar interviul propriu-zis. Domnule ambasador, în data de joi, 8 iunie 2023, Ministerul Afacerilor Externe al României și-a anunțat decizia ca personalul diplomatic și tehnico-administrativ al Federației Ruse din România să fie redus cu 40 de persoane în cel mult 30 de zile. Ministerul Afacerilor Externe român a motivat această hotărâre prin argumentul că personalul ambasadei ruse este necesar să fie situat la un nivel, la un număr apropiat de cel al reprezentării diplomatice și tehnico-administrative a României în Federația Rusă. Au fost invocate de asemenea prevederile articolului 11, aliniatul 1, al Convenției de la Viena, privind relațiile diplomatice, care stabilesc că, și aici o să citez, în lipsa unui acord explicit asupra misiunii, statul acreditar poate cere ca acest efectiv să fie menținut în limitele a ceea ce el consideră ca rezonabil și normal, având în vedere împrejurările și condițiile existente în acest stat și nevoile misiunii în cauză. Am încheiat citatul. Domnule ambasador, care este opinia dumneavoastră privind această decizie a Ministerului de Externe al României și care este, bineînțeles, opinia conducerii Federației Ruse în acest sens? Понятно, что этот вопрос у нас сейчас стоит первым в повестке дня, поскольку в наших отношениях это стало большим таким откатом назад, большим, так сказать, регрессом в наших отношениях. В решении Министерства иностранных дел Румынии вполне уместно цитируется Венская конвенция о том, что можно. Но я хотел бы узнать перечень государств, с которыми Румыния придерживается такого же принципа. Я мог бы привести несколько примеров, но чтобы не усугублять обвинение вас в том, что вы агент Кремля, я не буду этого делать. Совершенно очевидно. На мой взгляд, численность посольства любого государства отражает степень интереса и степень развитости отношений двухсторонних между государствами. Ну и пару иллюстраций, вот к чему приведет это сокращение. Например, несколько месяцев назад нам объявили, что в августе, с августа точнее, будет заморожена деятельность нашего культурного центра, так называемого Российского центра науки и культуры. И пояснили, что в то же время сотрудников центра они готовы зачесть в квоту дипломатического состава посольства.
А, дескать, сам центр, ну, наступят лучшие времена, и он будет разморожен. Сейчас при таких сокращениях мы вынуждены сотрудникам центра, которых мы с удовольствием видели бы в наших рядах, чтобы они занимались все-таки культурными отношениями, мы вынуждены им предложить возвратиться на родину. Особый тяжелый удар нанесен административно-техническому персоналу, так называемому. И как следствие, мы вынуждены будем закрыть полностью нашу школу, где учились в том числе и представители разных народов, включая румынский. Ну и самое неприятное для наших отношений, если говорить о будущем, это то, что практически вот это сокращение на ближайшую перспективу закрывает возможность, ну, может быть, не совсем абсолютно, но в значительной степени, на процентов 80, закрывает возможность для трудоустройства выпускающейся в этом году из нашего университета международных отношений группы магистров со знанием румынского языка. Мы уже принимали их здесь на практику, им очень понравилось. Они начали знакомиться со страной. Вот они сейчас выпускаются, а мест для них нет. Вот. А ребята были очень хорошие, молодые, с новым взглядом на жизнь, хорошо знающий язык, мы проверили. Ну вот, вот такие пироги. Так что, несомненно, это решение румынского правительства носит дискриминационный характер по отношению к России. Вот. Более того, если копать глубже и изучить аргументацию румынской стороны, она совершенно несостоятельна, но я сейчас не буду углубляться в эту тему. Мы еще отчасти о ней поговорим, а так, в принципе, тут и так все ясно. В целом, иначе как продолжение Румынии, на наш взгляд, нелогичного с точки зрения интересов Румынии, на наш взгляд, ошибочного курса в фарватере, точнее в кильватере, вслед за лидером НАТО и всем НАТО, как Североатлантическим альянсом. Решение это было продиктовано стремлением действовать в рамках этого альянса, не задумываясь о негативных последствиях для двусторонних отношений. Разумеется, российская сторона примет какие-то ответные меры. В результате наши отношения просто пострадают. Их невозможно будет поддерживать даже на прежнем, достаточно скромном в последнее время уровне. Да, vă mulțumesc pentru răspuns. Cred că este foarte evident pentru publicul din România că aceasta nu este o măsură echidistantă și proporțională în temeiul relațiilor internaționale, ci este efectiv motivată politic pe fondul conflictului care are loc în Ucraina. Dar o să intrăm în mai multe detalii privind conflictul din Ucraina. Așadar, tot în data de 8 iunie 2023, săptămâna trecută, practic, atunci când Ministerul de Externe Român anunța măsura reducerii personalului Ambasadei Federației Ruse, deci tot la acea dată, mai multe publicații occidentale, printre care The Washington Post, au anunțat că a început în sfârșit contraofensiva ucraineană împotriva Federației Ruse. Aceasta a demarat după o lungă pregătire, se vorbea încă din toamna anului trecut că Ucraina va pregăti această contraofensivă menită să restabilească suveranitatea Ucrainei, integritatea sa teritorială, dar, ne precizează Washington Post, contraofensiva este menită și să păstreze sprijinul occidental. Ziarul american a mai precizat că trupele ucrainene includ unități de atac specializate în utilizarea armelor occidentale, iar soldații ucraineni sunt instruiți pe baza tacticilor NATO. Domnule ambasador, vreau să vă întreb ce modificări a adus până acum această contraofensivă pe câmpul de luptă? Я считаю, что вы совершенно не случайно, говоря о контрнаступлении на украинских вооруженных сил, я бы сказал, украинских вооруженных формирований, потому что среди этих формирований много, например, подразделений, созданных просто из иностранных наемников. Не случайно вы сослались на сообщение газеты «Вашингтон-Пост», потому что об этом наступлении говорят уже почти целый год. Но у меня есть другой авторитетный источник, президент России Путин, который вчера на встрече с военными корреспондентами подтвердил, что украинское контрнаступление началось 4 июня. Но судя по тому, что на Западе эта новость
первым стали распространять в Америке, еще раз мы увидели, кто дает команду о контрнаступлениях и кто вообще оценивает, что происходит на Украине с точки зрения Запада. Более того, мы знаем, что и в Европе, например, господин Боррелли, руководитель европейской дипломатии, рассуждал, и другие люди, например, как президент Франции Макрон, рассуждали о том, что России должно быть нанесено поражение на поле боя. Поэтому справедливо вы задаете такой вопрос, и у меня есть несколько ответов, вернее, несколько частей этого вопроса, которые я хотел бы коротко осветить. Ну, самое первое, конечно, и самая свежая информация, она как раз была оглашена вчера на встрече Путина с военными корреспондентами. Путин сказал, что в ходе наступления на нескольких направлениях фронта, фронт, вы знаете, довольно длинный, около 1000 километров, уже уничтожено примерно 160 западных танков, включая несколько десятков леопардов, вот, более 360 бронированных боевых машин, типа различных американских машин, которые фактически являются легкими танками. Множество другой техники, и украинские формирования, а также наемники несут тяжелые потери в личном составе. Насколько значительны эти потери? Они, несомненно, весьма значительны, хотя с начала проведения специальной операции, например, уничтожено было уже по сведениям Министерства обороны России на вчерашний день 9939 танков и бронированных боевых машин. Вот. Например, было уничтожено также 426 зенитных ракетных комплексов, в том числе американский «Патриот» в окрестностях Киева. Какой общий итог? На биржах западных государств акции военно-промышленных компаний Америки упали по разным категориям от 5-7 и даже больше, чем на 10%. Как отметил вчера президент Российской Федерации, дальнейшие перспективы развития военной обстановки на Украине будут зависеть от того, какими реальными потенциалами две стороны будут обладать на момент окончания контрнаступления. На настоящий момент мы можем констатировать совершенно четко и однозначно, что ни на одном участке фронта украинские войска и наемники не сумели прорвать нашу оборону и даже сколько-нибудь существенно вклиниться в нее. Ну, с другой стороны, военные действия показали и наличие у России самых современных видов вооружений. Например, с помощью гиперзвуковых ракет были уничтожены не только «Патриоты», но и, например, штаб-квартира, резиденция, где располагалось главное разведывательное управление вооруженных сил Украины, глава которого обещал убивать русских по всей земле. Разумеется, есть и другие некоторые моменты, которые стоило бы отметить, и всех их сейчас не перечесть. Вот. Но, как подчеркивал неоднократно наш президент, мы, в отличие от Украины, не имеем права действовать как террористическое государство. Мы работаем только высокоточным оружием, не уничтожая мирное население, в отличие от Украины, которые, получая постоянно западное оружие, используют его для того, чтобы фактически уничтожать мирных людей, прикрываться мирными людьми в ходе военных действий, продолжать кровопролитие и разрушать экономику, в том числе ныне уже новых 5 в целом вместе с Крымом субъектов Российской Федерации. Ну и не только новых субъектов. Вот Белгородской области в последнее время тоже отмечены отчаянные атаки, где даже бельгийские власти обнаружили, что бельгийские какие-то винтовки используются в этих нападениях на российскую территорию. То, что на российскую территорию падают ракеты, беспилотники, разного рода снаряды западных калибров, это на Западе, видимо, никого не волнует. Да, мульцумеск пентру распонс. Vreau să menționez că versiunea difuzată în spațiu public din România și în general din spațiul euroatlantic diferă foarte mult de ceea ce ați spus dumneavoastră, domnule ambasador. De exemplu, în ceea ce privește
folosirea populației ca scut uman, se spune că tocmai forțele armate ale Rusiei atacă populația civilă din Ucraina și bombardează grădinițe, școli, spitale. Însă, în opinia mea, este semnificativ să amintim și de raportul Amnesty International de anul trecut, care spunea exact invers, că forțele ucrainene folosesc spitalele, școlile pentru a-și amplasa dispozitivele militare, numai că acel raport, după cum știm, a fost retras, iar directoarea Amnesty International pentru respectiva regiune a fost forțată să-și dea demisia. Ну, естественно, тех, кто говорит правду на Западе, вопреки интересам американских и других военных монополий, их надо наказывать. Они нарушают закон, великий закон лжи, который господствует в западном, так называемом, демократическом обществе. Самое главное – шокировать публику, пользуясь своим господством в сфере массовых коммуникаций, шокировать публику и повторять тысячу раз ложь, чтобы в нее поверили как в правду. Завет господина Геббельса, министра пропаганды нацистской Германии. Последний пример подобного рода правды перевертыша, сможешь ты это сказать или нет, значит, украинское телевидение активно рассказывает, как якобы украинская сторона спасает жертв наводнения после разрушения Каховской ГЭС, показывая кадры, я не знаю, позаимствованные, может быть, украденные, можно сказать, вряд ли они заплатили авторские деньги за это, за копирайт, да? Кадры, показывающие, как подразделение МЧС России, Министерство по чрезвычайным ситуациям России, спасает этих мирных жителей от наводнения на левом берегу Днепра, который находится под контролем России. Несколько дней украинское телевидение это демонстрировало. И ложь вскрылась только после того, как какой-то дотошный, значит, человек все-таки указал на эту странную особенность. Я не удивлюсь, что здесь, в Румынии, со ссылкой уже на украинское телевидение, какие-то такие кадры демонстрировались. Я, правда, не могу мониторить все пространство здесь, в Румынии, информационно. Ну, а к теме демонизации России, я думаю, мы еще не раз вернемся в ходе нашего сегодняшнего разговора. А счастье. Aș vrea să ne referim puțin la importanța pe care au avut armele furnizate în cantități mari de către Occident, arme furnizate Ucrainei, și aș menționa aici tancurile Leopard furnizate de Germania, sistemele de apărare antirachetă Patriot, sistemele blindate, transportoare Bradley, tot un fel de tancuri, lansatoarele de rachete HIMARS, care înseamnă, e un acronim pentru High Mobility Artillery Rocket System, adică sistem foarte performant, înalt, de artilerie mobilă cu rachete. Și mai sunt multe altele, rachetele antitank Javelin. Despre fiecare dintre acestea s-a anunțat pe parcursul diferitelor etape ale conflictului că reprezintă niște game changer, adică niște modificatori de război, de joc. Vreau să vă întreb, domnule ambasador, cât de mult au reușit aceste arme să schimbe cu adevărat situația de pe front? Ну, отчасти я уже коснулся этой темы. Разумеется, Запад постоянно делает ставку на то, чтобы завести на Украину новое, более современное оружие, надеясь переломить ход событий на поле боя. Но объективный наблюдатель, несомненно, должен отметить, что такая тактика или даже уже стратегия Запада является вынужденной, потому что то, что он завез в начале, оказалось неэффективным для того, чтобы добиться победы или хотя бы перелома. И главный фактор, на мой взгляд, который является в том числе одной из важнейших мотиваций нашей позиции, нашей стратегии, является то, что в ходе боевых действий российские вооруженные силы несут несравнимо более, вернее,
менее многочисленные потери убитыми и ранеными. Это отмечали неоднократно и западные обозреватели, и военные эксперты. Поскольку сбережение наших воинов, солдат является одной из главных целей любых военных действий, которые осуществляются нашей армией. Вот сейчас мы находимся в ситуации так называемой стратегической обороны. Войска в обороне всегда несут меньшие потери, чем те, которые их атакуют. Тем не менее, классические источники, прецеденты в военном искусстве говорят о том, что нападающие теряют примерно в 3 раза больше людей, чем обороняющиеся. Реальное соотношение потерь, по свидетельствам западных источников, примерно 7-8-кратное превышение потерь со стороны украинцев. А наши оценки дают даже цифру 9-10 раз. Отметим промежуточный итог, который заключается в том, что западное оружие не сумело переломить ход сражений в пользу Запада, в пользу украинского киевского режима, неонацистского, а сбережение людей, в том числе военнослужащих, не говоря уже о мирном населении, является постоянным приоритетом в нашей политике и в действиях наших вооруженных сил. Ну и нельзя не сказать о том, что сейчас, буквально ускорившись до второй космической скорости, не знаю, сможете перевести вторую космическую скорость, Запад заговорил о том, что в Украине будут предоставлены не только леопарды, о которых я уже говорил, их жгут совершенно с очень достойным успехом. Более того, сейчас в Германии заговорили, это не немецкие. Почему вы называете их немецкими леопардами? Это леопарды, поступившие из Польши, из Португалии, из Испании. Причем тут немецкий леопард? Сейчас речь идет о более современной авиации, например, F-16, которые способны нести ядерное оружие. Мы со своей стороны можем только ответить, что, вернее, констатировать, что у России есть ответ на все эти вызовы, но переход вот этой определенной грани, технологической, если хотите, означает крайне опасную эскалацию, которая подталкивает весь мир к очень опасному моменту, если хотите, опасному этапу, когда вполне возможно перейти ту красную черту, иногда ее называют, или вынужденно перейти к использованию оперативно-тактического ядерного оружия. Как следующий этап эскалации, не последний, кстати, если руководствоваться такой логикой Запада. Мы слышим очень много критики на Западе по поводу того, что руководство России и Белоруссии, нашего союзного государства, договорились и уже осуществляют меры по размещению тактического ядерного оружия на территории Беларуси. Подчеркиваю, что у нас это союзное государство, которое имеет общую территорию и множество других моментов, которые нас объединяют воедино. В то же время на Западе, вот, например, международная компания за ликвидацию ядерного оружия, которую возглавляет Алисия Сандерс-Закре, отмечает, что США в последнее время тайком переместило в Европу больше, порядка 150, по крайней мере, ядерных боеголовок, которые хранятся на американских базах в Европе. Под Европой подразумевается в том числе и Турция. Да, ну что тут можно добавить? Добавить можно только то, что Российская Федерация имеет все возможности и имеет потенциал для противодействия подобного рода угрозам, которые сейчас формируются. Конечно, я с тревогой думаю о судьбе вот этой госпожи Алисии Сандерс-Закре, которая в рамках международной кампании за ликвидацию ядерного оружия пытается разоблачать военные приготовления США. А главное в этом сюжете то, что США традиционно многие годы размещает ядерное оружие вне своей национальной территории, далеко-далеко, за тысячи километров. Что, в принципе, является
Ну, почти что грубым нарушением договора о нераспространении ядерного оружия. Тем более, что сейчас началось и обучение персонала ряда стран НАТО использованию этих ядерных боеголовок. Вернее, ядерных боезарядов, точнее, лучше сказать, боеприпасов каких-то, если ты сможешь отразить эту деталь. В любом случае, мы желаем Алисе Сандерс-Закре не повторить судьбу руководителя Amnesty International. V-aș propune să ne referim succint și la incidentul care a avut loc în data de 6 iunie 2023, când barajul de pe Nova Kakhovka, de pe râul Nipru, Kakhovka, a fost parțial distrus, partea superioară a fost practic pulverizată. Nu este foarte clar, cel puțin pentru mine, cum a avut loc acest incident. Poate să ne explicați. Cert este că efectele au fost dezastruoase. 18 km cubi de apă au inundat vaste teritorii, localități, sate, orașe și zeci de mii de oameni au ajuns într-o situație dramatică. Au fost practic puși într-o stare de risc. Ca să nu mai vorbim de imensele daune provocate mediului. Însă, oficialii ucraineni acuză Federația Rusă pentru acest veritabil act terorist, pentru că asta, sau da, putem da, spune chiar ecocid, pentru că a afectat și mediul ambient. Explicația pe care o dau susținătorii punctului de vedere ucrainean este că prin acest act terorist se afirmă că Federația Rusă ar fi urmărit să blocheze contraofensiva ucraineană. Cum comentați dumneavoastră aceste acuzații? Cât de mult sens au în opinia dumneavoastră? Ну, что касается разрушения плотины Каховской ГЭС, эта история довольно хорошо документирована. Вот, я могу вам потом подарить список на трех страницах. Зафиксированной документально российской стороной, как вооруженные силы Украины обстреливали плотину Каховской ГЭС, начиная с июля 2022 года. Еще 21 октября 2022 года Россия распространила в Совете Безопасности ООН письмо, в котором призвала предотвратить провокацию Украины против Каховской ГЭС. В этом документе указывалось, что на протяжении 5 месяцев ВСУ, украинская армия, обстреливают город Новая Каховка в Херсонской области, где расположена эта гидроэлектростанция и плотина, и ежедневно выпускают до 120 ракет и снарядов тяжелого калибра. Пожалуйста. А в декабре, где-то в 20-х числах декабря, один из украинских генералов неожиданно разоткровенничался, и «Вашингтон-Пост» написал об этом. Там он рассказывал в интервью, в фактическом интервью, о том, как они стреляют по плотине, стреляют по шлюзам, по, как они называются, задвижками шлюзов, для того, чтобы узнать, как это влияет на сброс воды. Стреляют крупным калибром из «Хаймарс», из других американских и западных систем. А сейчас, как вот вчера, в частности, Путин говорил, не было зафиксировано какого-то конкретного большого взрыва. Плотина разрушилась в значительной степени по нескольким причинам. Во-первых, потому что ее разрушали постоянно, постепенно, в течение почти года. К тому же сейчас период паводка, резкого повышения уровня воды в Днепре в результате обильных дождей и еще остаточных масс воды, которые накопились весной после таяния снега. Вся эта огромная масса воды, десятки кубических километров воды, удерживается каскадом плотин на Днепре. В последние дни, вот незадолго до крушение Каховской плотины. Следующая по течению вверх Днепра плотина, Днепровская ГЭС, начала экстренный сброс воды. И вполне вероятно, что основной причиной
которая привела к разрушению Каховской плотины, стал гидроудар, поскольку плотина была уже расшатана в значительной степени вот этими предшествующими. Началось в июле прошлого года. Сейчас мы уже в июне следующего года, 11 месяцев, они обстреливали эту плотину. Что касается наступления, то тут можно анализировать с разных сторон. Вот, например, после того, как началось наводнение на левом берегу в результате разрушения Каховской плотины, ВСУ, украинские вояки, стали срочно выводить с правого берега, из-под Херсона, дополнительные части, чтобы бросить их на другие участки фронта, поскольку этот участок стал безопасным. Через эту огромную зону наводнения наступление вести невозможно российским войскам невозможно. И украинским тоже нельзя. Они знают, что на них не нападут. И перевели значительную часть своих вооруженных сил на другие направления удара. Есть некоторые другие соображения. Вот Путин, например, вчера сказал, что лучше бы они наступали на этом направлении, потому что там отразить это наступление было бы проще. Это в основном открытая местность, низкий берег, левый берег, который находится под контролем России сейчас. Часть наших новых субъектов федерации. А что касается аргументов о терроризме, о нанесении какой-то страшного ущерба, то получается, что русские в очередной раз решили совершить акт терроризма против самих себя, против своего населения, нанести ущерб своей экономике, уничтожить огромные площади посевных посевов, посевов сельскохозяйственных, жилье затопить, разрушить множество сооружений, создать угрозу эпидемии, поскольку там скотомогильники оказались залиты, где был антракс. Скот, умерший от сибирской язвы, антракс. Подобного рода обвинения я не могу опровергать как серьезное обвинение. Это не просто военная пропаганда, как бы сказали в других местах, это просто откровенная ложь. Domnule ambasador, vă mulțumesc pentru această documentare a vulnerabilizării barajului de la Nova Kakhovka. Mărturisesc că am văzut pe internet aceste documente. Vreau să vă mai întreb cine le-a emis, adică în ce măsură pot fi ele verificate din punct de vedere oficial. А что вы хотите проверить официально? Это хроника событий, которая зафиксирована нами. Обращение в Совет Безопасности. Посмотрите на сайте Совета Безопасности ООН. Вашингтон-Пост, на который ссылка. Посмотрите на сайт этой газеты. Там это все написано. Если это вас так глубоко интересует. Ну кто мог это сделать, если он 11 месяцев обстреливал плотину ракетами и снарядами? Ну, если руководствоваться такой логикой, которая на Западе сейчас уже принимается как будто за нормальную человеческую логику, о том, что русские всю жизнь только мечтают нанести самим себе ущерб, тогда тут нечего спорить. А если вас интересуют факты, мы вам даем как раз отсылку к тем фактам, документам, свидетельствам, которые вы можете найти. Это не документ, это хроника событий. Это перечисление событий, которые там были. Вот. Что касается того, кто подготовил эту хронику, это Министерство иностранных дел. Аж фачу конексионе ку ун прецедент атентат, который avut loc în septembrie 2022, este vorba despre distrugerea gazoductelor Nord Stream, Nord Stream 1, Nord Stream 2. Ne amintim că în presa occidentală și putem să ne raportăm la CNN sau Politico, s-a afirmat și atunci, ca și acum, că cel mai probabil Rusia și-a distrus singură propriile conducte. Și ca să nu creadă auditoriu că aceasta este o afirmație fără suport, o să dau ca exemplu ziarul Politico, un ziar ce are sediu la Bruxelles, dar și filiale la Londra, la Paris. Și Politico spunea așadar, pot să vă spun exact și în ce dată, în data de 28 septembrie 2022, a apărut un articol
cu titlul „Doar Rusia ar putea fi în spatele sabotării conductelor Nord Stream”, și acest articol citează expertiza șefului serviciilor de informații germane, Gerhard Schindler. Și a fost ulterior neglijate, ignorate, respinse vehement rezultatele investigațiilor făcute de celebrul jurnalist american Seymour Hersh. În schimb, așa cum spuneam mai devreme, rezultatele lui Gerhard Schindler au fost considerate foarte credibile, cum că Rusia și-ar fi distrus conductele. Însă Seymour Hersh spunea dimpotrivă că Statele Unite stau în spatele distrugerii conductelor, iar mai nou se spune că distrugerea Nord Stream ar fi rezultatul acțiunii unor forțe ucrainene. Sunt mai multe versiuni. După cunoștințele noastre, există rezultate mai recente ale unor investigații privind distrugerea? Va rămâne acest incident al distrugerii Nord Stream în domeniul teoriei conspirației, așa cum a rămas cu 11 septembrie, în care nici până astăzi nu s-a elucidat oficial cine a distrus turnurile? Что я хотел бы сказать? Вас не смущает тот факт, который мы только что обсуждали в связи с Каховской плотиной, что утверждать о вине России в подрыве северных потоков напоминает как раз вот ту самую логику о том, что Россия, она построила эти северные потоки, правда, в складчину с западными корпорациями, заплатила миллиарды долларов. Ну, естественно, чтобы навредить Западу, а главное себе, Россия, конечно, взорвала эти трубопроводы. С этого началось. При этом не на... Ну, лучше переведи сначала, да. Из тех сенсационных в определенный момент откровений, сообщений, информации, которые обнародовал Сеймур Херш, известный журналист с огромным послужным списком, с репутацией великолепного расследователя, я бы привлек ваше внимание к одному аспекту, что, ссылаясь на авторитетные источники в вооруженных силах и других силовых ведомствах США, он отметил, что такую диверсию технически могли совершить только три государства – США, Великобритания, при определенном участии Норвегии, которые имеют опыт в этой области. Потому что эта диверсия, фактически террористический акт, а также крупнейшая экологическая катастрофа, огромное количество газа вылетело в воздух, это была очень технологически сложная операция. Глубина залегания труб была, я не помню точно, 90 метров, почти 100 метров. Это огромная глубина. Мы с вами захотим, не донырнем. Теперь отвлечемся от хроники событий, ведь хроника событий может быть довольно насыщенная, но не убеждает, я так понимаю. Возьмем ключевые точки. Еще до начала спецоперации и особенно после зафиксировано документально по средствам массовой информации США эти кадры и факты циркулировали. Президент Соединенных Штатов вместе со своими ближайшими помощниками, высокопоставленные представители Госдепартамента типа Виктория Нуланд, так, в комиссиях Конгресса американского, довольно открытым текстом поначалу говорили о том, что они намерены положить конец газопроводу «Северный поток», вот, а впоследствии выражали удовлетворение тем, что он был разрушен. Переходим сразу к моменту после взрыва. Российская Федерация с самого начала стала требовать открытого, прозрачного международного расследования, поскольку она является совладельцем этих газопроводов. Это законное требование. России сказали: нет, мы будем проводить сами это расследование. Россию мы не допустим. У нас нет полной информации не только о результатах, но и вообще о том, закончено это расследование или нет. Говорят, что шведы, датчане, кто-то еще там, Германия, участвовала в каких-то расследованиях, а их результатах нам совершенно неизвестно.
Какой вывод мы можем сделать из этого, если будем опираться на науку криминалистики? Преступник, сумев скрыться с места преступления, старается никакой информации никому о том, что он сделал, не предоставлять. Это было осенью прошлого года. А в этом году начали подбрасывать одну за другой какие-то сказки о том, какие-то украинские офицеры или пловцы, которые никакого отношения к правительству не имеют, к Зеленскому, никакого отношения. Они через Польшу на какой-то маленькой яхте с помощью какой-то медсестры затащили 2 тонны взрывчатки и взорвали газопроводы. И все стали верить, развивать это. Сейчас появляются новые, вот вы ссылаетесь на какого-то бывшего шефа немецкой разведки. А какое он отношение имеет? Он взорвал? Что это он вдруг стал рассказывать? Вот. Сейчас появляются все новые и новые версии, лишь бы отвлечь внимание публики от того, к чему подводил материал разоблачительный или, скажем, результаты расследования, которые провел Сеймур Херш. Они были не окончательны, но это был убедительный материал, который указывал на возможных виновников. И вот в России в этом контексте возник такой анекдот, такая грустная шутка. Как определить, когда официальные лица англосаксонских государств врут, а когда говорят правду? Ответ простой. Как только вы увидите, что у них шевелятся губы, они начали врать. Так что, что тут скажешь? Только одно. Есть, ты помнишь эту поговорку? На варе и шапка горит. А мы требуем расследования. Так же, как по Каховской ГЭС. Никто не откликается. V-aș propune să trecem la analiza unei chestiuni de fond privind acest conflict dintre Federația Rusă și Ucraina, pentru că în știri se intervine în fiecare zi cu noi și noi informații, dar se pierde din vedere elementul de ansamblu, chestiunea de fundal. Și în acest sens v-aș ruga să precizați încă o dată, deși noi am vorbit și în precedentele interviuri, care sunt motivele pentru care Federația Rusă a lansat acest atac? Pentru că, și vreau să subliniez, în presa centrală din România se repetă zilnic că Federația Rusă a lansat o acțiune militară brutală, nejustificată, împotriva unui stat suveran. I-a afectat integritatea, independența, integritatea teritorială, iar comunitatea internațională a reacționat foarte vehement împotriva acestei grave încălcări a dreptului internațional și atunci statele democratice occidentale au decis să ajute Ucraina și să condamne Federația Rusă. Deci, care sunt, pe scurt, motivele pentru care Rusia a lansat operațiunea militară specială în Ucraina? Давайте начнем с того, что является как бы международно-правовым измерением этого вопроса. Я думаю, это тем более оправдано, потому что ведь на Западе, в том числе в Румынии, про международное право вспоминают только, когда им это выгодно. А так ведь Запад и альянс НАТО строят глобальный порядок, основанный на правилах, а не на международном праве. Одна из иллюстраций того, что я сказал, например, отношение к американским военным операциям, многолетним, в Афганистане, в Ираке, в Сирии. В Сирии до сих пор находятся американские оккупационные войска, между прочим, вопреки воле ее правительства. Примеров много. Вот, не говоря уже там о первой войне в Персидском заливе, когда был оккупирован Кувейт, по крайней мере, да, то в 2003 году, когда американцы сколотили незаконную с точки зрения или, по крайней мере, не утвержденную никакой законной международной инстанцией коалицию, на основе ложного обвинения Саддама Хусейна и его режима в том, что он имел какое-то химическое оружие, причем сейчас доказано, что Колин Пауэлл, который демонстрировал это, он знал тогда, что это ложь, что это неправда, он просто врал Совету Безопасности. Так? И тем не менее, тогда Совет Безопасности не санкционировал никакой атаки на Ирак, это строго говоря. И все это хорошо, да? Это другое, да?
Это не международное, не нарушение международного права. Это так просто, в качестве иллюстрации, в качестве комментария. Есть и другие комментарии, но не будем, так сказать, на эту тему распространяться. Это бесконечно можно говорить. Теперь конкретно о нормах международного права. В уставе ООН зафиксировано, как принципы территориальной целостности, суверенитета государств, так и право народов на самоопределение. И не сказано, как их применять, если они приходят в какое-то противоречие. В 1970 году, когда мир был расколот на две огромные коалиции, два огромных лагеря, коммунистические и капиталистические, восточные и западные, была принята декларация о принципах международного права, назовем ее коротко. Любой юрист вам подскажет, международник, она более длинно называется. О принципах международного права, касающихся дружественных отношений и сотрудничества т.д. в соответствии с уставом ООН. Но это не важно. О принципах международного права, 1970 год, по-моему, сентябрь. И если очень коротко сформировать смысл этого документа, то там применительно к праву на самоопределение, народов на самоопределение и принципам уважения территориальной целостности и суверенитета зафиксирован примат, то есть доминирующее значение принципа самоопределения народов по отношению, например, к принципу уважения территориальной целостности. Там довольно подробно написано, что если правительство какой-то страны не контролирует, не представляет население всей этой страны, если правительство страны не уважает права человека, проводит какую-то российскую политику, основанную на дискриминации на основе религии, расы или еще каких-то, то международное право вовсе не гарантирует этому правительству некую защиту его территориальной целостности. Эта ситуация, согласитесь, и сложилась на востоке Украины прежде всего, и в Крыму тогда, в 2014 году. На Западе предпочитают не замечать того, что в 2014 году, вопреки собственной конституции, режим в Киеве, возникший на основе или выросший из антиконституционного переворота на Майдане, начал войну против своего населения на востоке страны. Уже в конце весны 2014 года развернулись довольно масштабные боевые действия. Вот. Я пропускаю все детали, но в феврале 2015 года, после двух кризисов военных в ходе этих военных действий, наконец-то в Минске были выработаны мирные шаги, целая roadmap, дорожная карта. Как урегулировать этот конфликт? Мирными, демократическими методами. И эта дорожная карта, этот план был утвержден единогласно Советом Безопасности ООН. Причем население этих регионов было недовольно этим соглашением Минска-2, потому что за плечами у него были уже зверства, массовые убийства, обстрелы городов и, в частности, разрушение каналов снабжения питьевой водой крупнейших городов этого региона, что в соответствии с международным правом является преступлением геноцида. Я уже не говорю о репрессиях, запрете русского языка, преследование русской культуры, уничтожение памятников и так далее и тому подобное. Это уже мелкие детали с нашей позиции на расстоянии почти 10 лет. Но нельзя не сказать об одном еще аспекте, о том, что когда вот активная фаза боевых действий закончилась, украинские войска стали систематически обстреливать мирные города и села Донбасса, убивая мирных людей, в том числе детей, что Запад не хотел видеть. И это кончилось тем, что относительно недавно, накануне начала операции, канцлер Шольц сказал Путину, что смехотворно говорить о геноциде русскоязычного населения на Донбассе. Ему было смехотворно. А люди тысячами погибли, и это признавало даже ООН. Вот как раз ситуация описана в Декларации о принципах международного права. Правительство не представляет население всей территории своей страны. Правительство нарушает самые элементарные права людей на жизнь, на воду, на все остальное. Так?
А вот в этой декларации написано, что народы в такой ситуации имеют право на самоопределение, в том числе отделение от этого государства, присоединение к другому какому-то государству. В этом плане международное право все предусмотрело. Что, собственно, и произошло, в конце концов, уже в прошлом году, когда эти регионы повторили в случае Луганска и Донецка референдумы. Такие референдумы прошли еще в мае 2014 года за воссоединение с Россией. Повторили эти референдумы с теми же результатами и вошли в состав России, что было признано Российской Федерацией, внесено в Конституцию нашей страны. Это один из главных блоков проблем, который послужил поводом для начала специальной военной операции. Тем более, что в начале февраля 2022 года Украина откровенно стала готовить массированное наступление на Донбасс. В том числе, устроив сумасшедшие обстрелы мирных городов и селений. Но Запад это, разумеется, не смутило, то, что Донбасс постоянно обстреливался все эти годы с небольшими перерывами. Потому что из Киева им говорили, это русские сами себя обстреливают. Так же, как они сами взорвали северные потоки, разрушили Каховскую дамбу, недавно хотели уничтожить Кремль с помощью беспилотников, ну и так далее. Вот такова цена реальная рассуждением о том, что это была не спровоцированная, нехорошая агрессия. Но это первый пункт. А второй пункт будет другим еще. Вот. Второе важнейшее обстоятельство, которое мы сегодня не можем забыть, о нем я скажу очень коротко, это распространение НАТО на восток, в сторону российских границ. СССР и Россия в свое время отступили от границ НАТО в начале 90-х годов прошлого века. Отвели свои войска, ликвидировали военные базы, старались сотрудничать с НАТО. Был подписан даже фундаментальный акт 1997 года о том, что страны будут взаимодействовать в разных формах. В том числе НАТО обещало не размещать существенные боевые силы вдоль границ России. Там было много договоров, которые были либо растоптаны, либо проигнорированы. Вот я не думаю, что мы должны внедряться в эту степь, но пожалуйста. Вот сейчас Россия денонсировала окончание договора о размещении конвенциональных, то есть обычных вооружений в Европе. Договор, подписанный, когда в Европе противостояло два блока – Варшавский договор и НАТО. Потом, когда все изменилось, он должен был быть адаптирован. Россия, Беларусь, еще пару стран, по-моему, Казахстан, еще кто-то подписали его. НАТО ни одно государство не ратифицировало. Адаптированный договор. И было еще несколько подобного рода вещей. Мы пытались договориться. И в декабре 2021 года, за два месяца, примерно даже чуть больше, чем началась специальная военная операция на Украине, Россия предложила США и НАТО свои проекты договоров о гарантиях безопасности, которые мы считали гарантиями наших законных интересов безопасности перед лицом приближения НАТО. Поскольку помимо расширения НАТО, к тому моменту фактически ведущие государства НАТО стали использовать Украину, не принимая ее формально в члены альянса, как свою территорию для создания плацдарма против России. Ну и в результате вот этих вот факторов, когда наши предложения были отвергнуты Западом, с нами отказались говорить, их устраивало то, что происходит. А происходило то, что Россию охватывали все более плотным кольцом, частью которого является Румыния, где уже тогда были американские базы стратегического значения, не только как сейчас, прежде всего база Девисела, да, но и другие страны. Это не могло нас устраивать. Поэтому Российская Федерация, а мы, кстати, предупреждали об этом Запад, вынуждена была предпринять военно-технические меры для обеспечения наших законных интересов, нашей национальной безопасности.
Ну, если можно сказать, что коротко, это примерно все. Хотя говорить можно долго. Da, am înțeles. Deci sunt doi factori majori. Este vorba despre bombardarea, atacul asupra populației civile din Donbas și extinderea NATO. O să mă refer acum la un aspect mai puțin cunoscut în România și anume faptul că după ce Federația Rusă a lansat această operațiune militară în Ucraina, băncile occidentale au blocat sau, cum se spune, au înghețat 330 de miliarde de dolari pe care Federația Rusă îi deținea în valută occidentală și informația poate fi verificată, de exemplu, agenția France Press a scris despre asta. Suma reprezintă mai mult de jumătate din totalul activelor în valută occidentală pe care le deținea Federația Rusă în perioada de după lansarea operațiunii militare și acest fapt a constituit un puternic semnal pentru mare parte din statele lumii de a înțelege că pot să pățească același lucru, adică propriile valute occidentale să fie blocate în bănci. Și acesta a constituit un impuls puternic pentru ceea ce constatăm în zilele noastre că există o strategie de evitare a dolarului sau cum se mai numește ea, de dolarizare. Cât de semnificativă este în opinia noastră, cât este de răspândită această tendință în lume în prezent? Да, и в общем-то было в истории много прецедентов, когда американцы, Соединенные Штаты Америки блокировали на долгие годы активы разных стран, например, Ирана, еще в свое время Шахского, допустим, поскольку там произошла исламская революция, и многих других стран, до сих пор их удерживают. Но сейчас вот они еще к тому же на Западе начали искать юридическую основу, какое-то правило, не международное право, не обычное право буржуазных государств, основанное где-то далеко там на римском праве, а какое-то новое правило, чтобы конфисковать эти активы России и использовать их, как они утверждают, якобы на реконструкцию Украины, на восстановление Украины. Но это оставим на их совести. Как у нас говорят, соврут, недорого возьмут. Что касается разрушения Украины, то я бы сказал, что заплатить должен Запад, который поставляет нынешнему киевскому режиму тяжелое вооружение всех видов. И не просто разрушительное оружие, но и разрушительное оружие тем, кто использует его совершенно без различия мирных и военных целей, более того, предпочитая именно мирные цели, уничтожая мирную инфраструктуру гражданскую. Города, жилые кварталы и так далее и тому подобное. Но неважно, не об этом сейчас речь. Ту тенденцию, которую вы отметили, можно оценить как объективное стремление получить какую-то новую резервную валюту, поскольку к доллару, как к международной резервной валюте, доверие подорвано, особенно политикой Вашингтона, способного конфисковать любые активы. Или, по крайней мере, заморозить их на 100 лет. Сейчас уже готового какого-то, готовой альтернативы для доллара как мировой резервной валюты не существует. Вот, например, если китайская экономика приближается по своему объему к американской, то оборот китайской валюты юаня значительно меньше, чем доллар. Поэтому эта тенденция, о которой мы говорим, которую для простоты называют дедоларизация, то есть постепенное освобождение от доллара, она, видимо, будет иметь два этапа больших. Первый этап, который уже начался и который мы видим во многих случаях в международной торговле, что большая часть торговли международной будет проходить в национальных валютах, в рублях, в юанях, я не знаю, там в каких-то драхмах, дирхамах Объединенных Арабских Эмиратов, в
других национальных валютах, особенно крупных государств, которые наиболее стабильны. Причем валюты, которые наиболее стабильны, которые показывают наиболее стабильность, наибольшую стабильность. Но это не абсолютное, не радикальное решение. Поэтому частично нельзя исключать, что возникнут какие-то каналы и бартерной так называемой торговли практически без использования международных валют. Такого тоже нельзя исключать, но это все частные случаи. Разные варианты. Но это, конечно, не будет решением. Вот в рамках БРИКС, например, эта тема сейчас обсуждается. И вполне нельзя исключать, вот, скажем, Бразилия выступала уже с инициативой создания новой валюты. Какое-то решение будет принято. Возможно, начнется с какой-то единой валюты БРИКС. Это вопрос, предмет дискуссии. В БРИКС никто никому не навязывает своей воли. Будет найден какой-то баланс интересов. Я думаю, мы все узнаем об этом. Что называется, жизнь покажет. Но, судя по всему, это неизбежно, поскольку, например, в том же БРИКС сейчас объединен экономический потенциал, вполне сравнимый, даже слегка, возможно, превосходящий экономический потенциал группы семи. А население значительно превышает население всех государств, входящих в группу семи. Да, мульțumesc pentru acest răspuns foarte comprehensiv, cuprinzător. Aș vrea să remarc că, într-adevăr, dolarul a constituit o metodă de reglementare, am putea să-i spunem chiar control, hegemonie, exercitat de Statele Unite ale Americii. Și v-ați referit la sancțiuni. Este, în opinia mea, remarcabil faptul că Federația Rusă, fiind supusă la cele mai multe sancțiuni dintre toate statele lumii, a avut totuși, în anul 2022, o creștere economică. Iar sancțiunile nu sunt nici pe departe un mijloc de mustrare finuță, diplomatică, politică, ci, în cazul unor țări precum Irak sau Venezuela, au dus la moartea a zeci de mii sau chiar sute de mii de oameni. În cazul Irakului, în anii 90, au murit 1.700.000 de oameni datorită, sau mai bine zis, din cauza sancțiunilor impuse de Statele Unite. И никто не обвиняет Соединенных Штатов в экономической агрессии или в чем-нибудь подобном. Оставим сейчас на минуту санкции. Скажем только одно, что Россия на данный момент является рекордсменом по санкциям. Кто-то пытался подсчитать, насчитал 15 тысяч разных санкций, которые были введены задолго до начала специальной военной операции. Особенно Соединенные Штаты этим увлекались. Во времена Трампа, например, Трамп утверждал, что он может быстро поладить с Путиным, договориться. Да, но в то время Трамп за период своего президентства поставил рекорд. При нем было принято больше всего санкций против России в сравнении с прежними президентами. Ну, сейчас еще мандат Байдена не завершен, может быть, он перекроет этот рекорд. Но все эти санкции опираются на два капитальных, так сказать, радикальных просчета или неправильных выводов. Первое – это то, что прежде всего российскую экономику и потенциал России вообще недооценивают. Специально занижают, чтобы с помощью методов недобросовестной конкуренции получить большую прибыль в свою пользу. Ну вот, например, нам говорили, что Россия – это бензоколонка. А сейчас, когда появился ОПЕК+, оказалось, что все намного сложнее. Ну, не касаясь многих деталей мер, принимаемых нашим правительством, надо сказать, что вторым, можно назвать это вторым просчетом Запада, что они недооценили способность нашего правительства адаптироваться к новой обстановке. Но и все-таки вторым, может быть, третьим стратегическим просчетом Запада является то, что они не учли изменения, произошедшие в мире. Сейчас Россия нашла множество стран, которые готовы с ней сотрудничать
Вопреки санкциям Запада, поскольку они уже, эти страны, руководствуются своими национальными интересами, они просто следуют диктату мирового гегемона. Да, вот примерно так кратенько. Sigur, am înțeles foarte bine și acest aspect, asupra căruia am făcut doar o mențiune succintă. Acum, din punctul de vedere al studiului relațiilor internaționale, se afirmă că ordinea internațională unipolară este contestată în principal de două puteri emergente. Este vorba despre Federația Rusă și China. Și deja sistemul internațional se poate spune că nu mai este unipolar, iar reacția Occidentului, cel puțin în mass media din România, este, printre altele, aceea că alianța dintre China și Federația Rusă este cumva relativizată. Adică se spune că China mai degrabă vrea să profite de aliatul secund, Rusia, și că rămâne de văzut dacă Rusia și China vor merge împreună pe termen lung. Cum vedeți în acest context relațiile diplomatice, politice dintre Rusia și China? Что касается Запада, то в ответе на предшествующий вопрос, по сути дела, я частично ответил и на этот вопрос. Запад не понимает, что мир изменился радикально. Речь не только о России и Китае, а обо всем мире. Значительная часть которого, большинство этого мира, это бывшие колониальные страны, которые не хотят возвращаться под колониальное ярмо, не хотят оставаться объектом неоколониальной эксплуатации. Когда вы говорите о том, что на Западе указывают, что Китай, проблемы и так далее. Помните о том анекдоте, о котором я говорил? Как только англосаксы, вы увидите, что у них движутся губы, они врут. То, что на Западе пытаются выдать как проблемы, как там, желание Китая подмять Россию и так далее и тому подобное, не учитывает совершенно иного характера отношений, которые складываются между нашими странами. В сравнении с отношениями Запада, с его партнерами. Ну, какие проблемы существуют между Россией и Китаем, например? К сожалению, инфраструктура железнодорожная, трубопроводная, другая, между нашими странами сейчас не способна удовлетворить потребности нашего сотрудничества. Ее надо срочно модернизировать и расширять. Это проблема. Есть другие проблемы, такие, допустим, какие-то там технологические разные стандарты, как это всегда бывает в международных экономических отношениях. В Европейском Союзе это очень известная тема. Но все остальное – это не проблема. В том смысле, который пытаются изобразить западные страны. Это нерешенные вопросы или какие-то цели, которые мы ставим перед собой, которые нужно достичь. Вот в этом году наши лидеры четко договорились, что товарооборот между нашими странами – превысит 200 миллиардов долларов. И я думаю, эта цель будет достигнута. Возможно, в будущем году эта сумма будет уже вычисляться не в долларах, а в какой-то другой валюте. Может быть, в юане, может быть, уже в валюте БРИКС, не знаю. Вот. Все остальное решается на основе переговоров, баланса интересов, понимания, уважения к законным интересам каждой из сторон. В этом качественное отличие российско-китайских отношений. Китайцы в этом смысле очень умелые, ораторы. Они придумали несколько красивых формулировок, но смысл в этом, о чем я говорю. Взаимное уважение, стремление найти уважение интересов друг друга, стремление найти компромисс и такое решение, которое будет выгодно и той стороне, и другой. Я не буду воспроизводить все эти формулы, они правильно отражают стратегическое партнерство, долговременное, основанное в новую эпоху, которая выше, чем любой когда-либо существовавший на Земле союз, понимаете? Основанное на стремлении сотрудничать, на честном, добросовестном
никогда не на недобросовестной конкуренции, например, взорвать газопроводы в Балтийском море. Зачем? Кому это было нужно? Это было нужно американцам, чтобы продавать свой сжиженный газ. Нет, отношения, которые выше любого союза. Отношения, у которых нет границ, нет пределов. Вот такие красивые формулы. А этот сжиженный газ американский дороже трубопроводного. Он был дороже, и когда высокие цены были, и когда цены упадут, он все равно будет дороже. А Европа с удовольствием покупает этот дорогой газ. Вот в Германии рецессия началась. Не привыкли к дорогому газу, а надо привыкать. Вот такие у нас отношения с Китаем. Într-adevăr, alianța între Rusia și China, în opinia mea, este foarte semnificativă, dar sunt de remarcat și alte noi alianțe care au apărut în ultimii ani, chiar surprinzătoare pentru tabloul internațional și aș menționa câteva în acest sens. Iată, alianța dintre China și India, India și Pakistan, Siria și Arabia Saudită, drept urmare Siria a reintrat în Liga Arabă, sau alianța dintre Iran și Arabia Saudită, dintre Turcia, Siria, Turcia și Iran. Evident, nu o să intrăm noi acum în detalii, dar este semnificativ că tabloul internațional se modifică, iar toată această dinamică este corelată cu ceea ce noi am atins deja ca subiect în discuțiile, în discuția noastră, anume relevanța pe care au organizații precum BRICS sau Shanghai Cooperation Organization, care, iată, fundamentează bazele unei tranziții de la ordinea unipolară la cea multipolară. Aș vrea să vă întreb dacă, în opinia noastră, toate aceste mutații pe care le-am menționat au potențialul de a duce în viitorul apropiat la această răsturnare a ordinii democratic-liberale, cum este ea denumită în Occident, în jurul Statelor Unite, construită în jurul Statelor Unite. Da, это хороший вопрос. Но должен сказать, что мы в значительной степени уже его коснулись, и в связи с тем, что сейчас действительно на Западе вызывает много вопросов, примирение, например, между Саудовской Аравией, прежде всего, и Сирией, и вообще возвращение Сирии в Лигу арабских государств, готовящееся возобновление дипломатических отношений между Ираном и Саудовской Аравией. Это не союз, это не какой-то альянс, направленный против кого-то, это пока только нормализация отношений. Таких примеров много. Например, в контактах, в треугольнике между Россией, Турцией и Ираном проходит довольно конструктивное обсуждение и принимаются позитивные решения для урегулирования ситуации в Сирии, например. И много других примеров существует. Между Китаем и Индией, между Индией и Пакистаном, например, существовали многолетние разногласия, иногда даже войны вспыхивали. Да? Сейчас, как правило, находится какое-то, если не политическое решение, то удается удерживать проблемы в рамках переговоров и искать какие-то решения, которые более-менее удовлетворяют и ту, и другую сторону. Компромиссное решение, но сбалансированное на базе уважения взаимных интересов. По сути дела, вот то, о чем мы сейчас говорим, это и есть процесс формирования многополярного мира. Большинство стран постепенно, о чем я уже говорил, начинают руководствоваться собственными национальными интересами. Они больше не готовы слушать указания и подчиняться воле глобального гегемона. И этому способствует то, что этот гегемон уже не обладает силой для того, чтобы навязывать свою волю с помощью армии, с помощью войны, агрессии и так далее и тому подобное. Да и в экономическом плане, как правило, мы уже тоже это обсуждали, находятся решения взаимовыгодные, без обращения за каким-то арбитражем какому-то верховному судье, живущему в Вашингтоне, Дистрикт Колумбия.
Несколько организаций, которые вы упомянули, справедливо, включая Шанхайскую организацию сотрудничества и, конечно, БРИКС, они как бы лидируют в этом процессе. Вот я точно не могу сказать на 100%, но, насколько мне известно, около 19 государств, больше 15 точно, сейчас претендуют на то, чтобы вступить в БРИКС. Присоединиться, точнее. БРИКС — это же ведь не организация. Это некая структура, форум, добровольный форум нескольких крупных государств со всех континентов. И, соответственно, в ходе вот работы БРИКС возникают какие-то новые идеи, которые мы тоже сегодня вспоминали, скажем, создание какой-то новой валюты, создание нового механизма переводов, финансовых переводов вместо вот этого SWIFT, SWIFT, Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunication, потому что он используется как инструмент дискриминации. И в этом смысле члены БРИКС и других этих структур, они не ставят перед собой задачу опрокинуть старый однополярный порядок. Они ставят задачу нейтрализовать агрессивность Запада и построить более демократичный, по-настоящему демократичный мировой порядок. Вот, например, упомянутые вами многочисленные новые, не союзы, а нормализация отношений, новые взаимопонимания, какие-то структуры взаимодействия. Это ответ известному со времен популярного в Румынии Древнего Рима: разделяй и властвуй. Раньше разделял и властвовал Вашингтон, его ближайшие, еще раньше, Лондон и так далее. А сейчас не получается. Ну, а что касается вот этой красивой формулы «либерально-демократический порядок», когда он был либерально-демократическим в международных отношениях? Приведите мне пример. Какой, если сейчас отказывают народам в праве референдумом что-то решать, а на международное обрение просто пытаются нарушить действия всех международных механизмов только в свою пользу? Где здесь демократия? Где она? Вот, например, когда принимают антироссийские резолюции в Генеральной Ассамблее ООН в связи с Украиной, мы знаем прекрасно от наших партнеров из третьего мира, из развивающегося мира, как хотите называть его, глобальным югом, вот, что на них оказывается мощнейшее давление Соединенных Штатов. И поскольку от этих резолюций мало что зависит, они выбирают меньшее зло. Ну ладно, мы проголосуем. Другие воздерживаются. Но сейчас ситуация меняется в том плане, что раньше американцы угрожали, давили и говорили: а будете вести себя хорошо, вам за это будет вот морковка. А теперь они делают то же самое, говорят: если вы не выплатите, мы вас... А силы-то нет уже. Вот. Так что с либерально-демократическим порядком неувязочка вышла. Не говоря уже о том, что под либеральным мировоззрением и либеральная философия сейчас скрывается такое, что угандийский парламент вынужден принять закон против агрессивной пропаганды ЛГБТ и так далее и тому подобное. И американские Соединенные Штаты немедленно объявляют Уганде о том, что они санкции вводят против Уганды. Вы знаете, такая страна есть в Африке, можно сказать, близко к экватору. Но я думаю, Уганда справится. Да. Domnule ambasador, atunci când am menționat de ordinea democratic-liberală a Occidentului, am vrut să menționez efectiv sintagma care este foarte des folosită în spațiu public din România și din Europa, din Statele Unite, însă foarte mulți cetățeni din România au o mare problemă în a accepta această noțiune, pentru că noi în România suntem foarte pățiți, în sensul că după lovitura de stat din 1989 ne-au fost furate resursele, am fost aduși la un plafon de îndatorare uriaș, avem 150 de miliarde datorie, iar cu privire la drepturile omului a devenit o ideologie, efectiv, să se creeze pur și simplu o discriminare a majorității prin impunerea acestor așa zise drepturi ale minorităților sexuale.
Nu aș dori să intrăm mai mult în detalii, dar am vrut doar să menționez cum privește Occidentul această ordine internațională și nici în România foarte mulți oameni, milioane de oameni, aș putea spune majoritatea, nu susțin aceste politici. Ele ne sunt impuse. Da, cu aceasta o să încheiem aici acest interviu. Cred, dragi telespectatori, că ați aflat foarte multe informații noi pe care în spațiu public al mass media din România nu le regăsiți și cred că în aceste condiții aveți o mai bună bază pentru a vă forma propria opinie. Eu personal nu vă sugerez că adevărul este într-o parte sau în alta, ci doar am dorit să vă ofer prilejul să alegeți cu propria dumneavoastră judecată unde considerați că este adevărul. Cu aceasta, domnule ambasador, vă mulțumesc foarte mult pentru acest interviu și, dragi telespectatori, vă mulțumim și dumneavoastră că ne-ați urmărit. La revedere! Спасибо, до свидания.